Добрый день, Равиля, поселок Актюба. Я в компанию пришла 2 года назад просто так. Ко мне зашла также Хасанова Люда, слились с моим спонсором, просто попить чай. У меня свой бизнес, кафе, и они просто что-то ждали и зашли ко мне, просто предложили, я просто взяла. На тот момент я, конечно, совсем не понимала, знала много компаний до этого, и поэтому просто думала, ладно, сама пропью, посмотрим. И так сложилось, что у меня у сына был хронический ларингит. Нам 3 года, тогда было 2, и мы постоянно лежали в больнице. На фоне сиропа от кашля он у нас произошел, и нам сделали его хроническим. И, поговоря с Людой, я решила давать ему свой продукт. Начали мы пить его вместе, но мне не получалось пить, я все ребенку. В итоге хронический диагноз у нас прошел. В больнице мы перестали ложиться. Сын у меня долго не разговаривал. Был у нас барьер языковой. Пили мозговой мы буквально месяц. Он у меня заговорил в 3,5 года. Буквально сейчас не остановить даже его. Говорит все подряд. На 3 языках. И тут у меня заболевает муж. Сердце. Нам говорят, вам надо менять клапан. У него надо делать шунтирование, закупорка вен. Я прихожу к Розе Ахметовне с ним и говорю, что нам делать? Она говорит, даже не могу ничего посоветовать, решайте сами. Ну, клапан, естественно, он не вырастет. Мы решили заменить клапан, шунтирование по пути. Пропил продукт буквально месяц, и мы легли на операцию. После операции выходит врач и говорит, вы с вашим продуктом меня без работы оставите. Что случилось? Клапан-то я заменил, но решил зашить обратно, потому что шунтирование мы не стали делать ему. Очистка сосудов произошла на 30%. Вот этот год, спасибо, благодаря продукту, благодаря его вере в продукт, он целый год уже чувствует себя великолепно. Мы не возвращались ни разу в больницу. Врач звонит, говорит, вы должны быть каждый месяц у меня на приеме, почему вы не приходите? Но мы туда не идем, потому что нам это не надо. У самой у меня тоже очень много результатов по здоровью. Прошел, гипертония у меня всегда прошла. Каждую осень, весну у меня всегда была хроническая ангина. Я тоже от нее избавилась. Геморрой, пупочная грыжа, псориаз. Все это прошло. Великолепный продукт. Великолепная компания. Работайте, пейте продукт. Большое спасибо моей команде. Вот она сидит с этой стороны. Очень все довольны продуктом. У нас очень много результатов. Будьте добрыми. Даже пусть люди думают, что вы корыстные, вы все равно будьте добрыми. Стройте. Пусть вам за ночь это все сломает, но вы все равно стройте. Двигайтесь всегда вперед. Верьте себе в первую очередь, верьте людям во вторую очередь, и все у вас будет прекрасно. Посещайте семинары, спецназы, и все давайте встретимся на 9-летие в Казахстане. Будем очень рады видеть вас всех.